Всем привет! Сегодня нам привезли очередной двигатель на ремонт из Германии. Хочу поделиться с вами этой историей. Кажется невероятно, но застучал достаточно свежий двигатель 2023 года выпуска. Двухлитровый дизельный двигатель Blue HDI. Пробег мотора всего 160 тысяч километров. Абсолютно недавно сошел с гарантии. Хозяин автомобиля несколько лет назад приобрел целый парк таких автомобилей, и это уже не первый двигатель, который застучал. Хотя обслуживает свои автомобили регулярно. Замена масла каждые 25 тысяч км четко по регламенту. Также хочется отметить качество прокладочного материала этого двигателя. Он со всех сторон залит маслом. Коробка сверху вся в масле. По бокам, везде, все в масле. Похоже, это качество современного автопрома. Данный двигатель устанавливался на автомобилях Peugeot, Citroën, Opel, Fiat, Ford. Скажите, а вы хотите стать обладателем данного двигателя? Пишите в комментариях, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.